Аня сидела на кухне, механически помешивая остывший чай. В голове шумела недавняя ссора, эхом отзываясь в ушах. «Твоя мать – это твои проблемы. Еще раз увижу ее у нас в гостях. Вы обе окажетесь на улице». Голос Виктора все еще звучал в ее памяти. Она почувствовала, как горькая волна обиды и бессилия поднимается изнутри. Ей всегда казалось, что любовь – это поддержка, принятие и понимание. Она никогда не думала, что ее брак станет ареной для жестких слов и бессмысленных ссор. Виктор, казавшийся таким внимательным и заботливым в первые годы их отношений, теперь будто носил маску чужого человека. Ему не нравилось, как она готовит, как убирается, даже то, как она смеется, начинало его раздражать. И особенно его выводила из себя мать Ани. Марина Николаевна была типичной женщиной старшего поколения, немного консервативной, но искренне любящей свою дочь. Она приходила редко, стараясь не мешать молодой семье, но ее визиты всегда превращались в повод для нового конфликта. Виктор считал, что она вмешивается в их жизнь, а Аня видела лишь заботу и желание помочь. «Почему ты всегда защищаешь ее?» – бросил Виктор в последнем разговоре. Его глаза сверкали от злости. «Неужели ты не видишь, как она все усложняет?» Аня молчала. Она чувствовала, что любое слово только усугубит ситуацию. Так было всегда. Ее молчание – это единственное, что она могла предложить в ответ на его напор. Но внутри нее бурлил коктейль из злости, стыда и разочарования. Ее мать была единственным человеком, который поддерживал ее в трудные времена. Когда она вышла замуж за Виктора, Марина Николаевна помогла с деньгами на первый взнос за квартиру. Она покупала им подарки, привозила домашнюю еду, когда у Ани не хватало времени на готовку из-за работы. И вот теперь ее благие намерения выставлялись как вред и вмешательство. Аня знала, что этот конфликт не закончится просто так. Она уже видела, как Виктор умел затягивать ссоры, вспоминая прошлое и обвиняя ее во всех смертных грехах. Ее сердце сжималось от чувства несправедливости. Но что она могла сделать? Кричать в ответ? Станет только хуже. После ужина, который они ели в гнетущей тишине, Виктор ушел в спальню, громко хлопнув дверью. Аня осталась сидеть на кухне, пытаясь разложить по полочкам свои чувства. Может, я действительно слишком многое позволила? Может, мама слишком часто вмешивается? Мелькали в голове сомнения. Но где-то глубоко внутри она знала – дело не в ее матери. Это было чем-то большим. Виктор изменился, и она не могла понять, почему. Иногда ей казалось, что он просто наслаждается властью над ней, проверяет, сколько она сможет вытерпеть. Утро началось с тяжелой атмосферы. Виктор встал раньше обычного, демонстративно хлопая шкафами и громко передвигая стулья. Аня вышла из спальни с видом, будто ничего не произошло, но он не упустил возможности бросить едкий комментарий. «Проснулась, наконец? Сегодня твоя мать точно не придет?» Она промолчала. Ответ был очевиден, но его тон подсказывал. Он ждал не слов, а оправданий. Виктор все больше напоминал ей вулкан, готовый взорваться в любой момент. Его раздражали малейшие пустяки: капля кофе на столе, забытая где-то книга, чуть приоткрытая дверь. Каждая такая мелочь была для него поводом выплеснуть накопившуюся агрессию. Аня чувствовала, как в ее сердце копится усталость. Она больше не мечтала о счастливых выходных вместе, о том, чтобы проводить вечера за разговорами или прогулками. Она просто старалась выжить в этой ежедневной битве. Тем временем ее мать все больше беспокоилась. Однажды Марина Николаевна позвонила и тихо спросила: «Анечка, ты уверена, что все у вас хорошо?» Аня хотела солгать, сказать, что все замечательно, но вместо этого слова сами сорвались с губ. «Мам, я не знаю, как дальше жить». Марина Николаевна молчала пару секунд, а потом предложила: «Приезжай ко мне, просто на пару дней, отдохнешь».
Аня знала, что это только усугубит ситуацию. Если Виктор узнает, что она уехала, он разозлится еще сильнее. Но мысль о том, чтобы вырваться хотя бы ненадолго, была слишком заманчивой. Она не знала, что этот ее шаг станет поворотным моментом в их отношениях. Виктор заметил ее чемодан сразу. Он вошел в прихожую, едва она успела вынести его из спальни, и замер. Его глаза превратились в две узкие щели, в которых плескалась смесь ярости и подозрительности. «Это что еще такое?» – спросил он холодно, указывая на чемодан. Аня почувствовала, как холодок пробежал по ее спине. Она выпрямилась, стараясь выглядеть спокойной, хотя внутри все дрожало. «Я просто хочу съездить к маме на пару дней, отдохнуть, привести мысли в порядок». «Отдохнуть?» – его голос поднялся на октаву. «Значит, ты бежишь к своей мамочке, как только у нас появляется проблема?» «Отлично! Пусть она теперь живет за тебя, думает за тебя». Ее сердце сжалось от этих слов. Она пыталась сохранять нейтралитет. «Виктор, это не побег. Мне просто нужно время. Мы оба устаем от этих бесконечных ссор». «Время?» – его голос стал еще резче. «Ты не время ищешь. Ты ищешь, как избежать ответственности. Взрослая женщина, а все еще прячешься за ее спиной». Аня чувствовала, что спор выходит за границы разумного. Виктор не слушал ее. Он кричал, размахивал руками, будто пытался задавить ее силой своей агрессии. «Послушай», — наконец выдохнула она, стараясь говорить ровно, «я поеду только на пару дней. Это ничего не изменит в наших отношениях». Но ее слова лишь подлили масла в огонь. Виктор шагнул ближе, в его глазах была явная угроза. «Только попробуй уехать», – процедил он сквозь зубы. «Если ты сейчас выйдешь из этой квартиры, можешь не возвращаться». Аня почувствовала, как сдавливается горло. У нее мелькнула мысль, а не правда ли это последнее предупреждение? Она стояла на перепутье, где ее выбор мог изменить всю ее жизнь. Она смотрела на него, пытаясь найти хоть намек на прежнего Виктора. Того, кто улыбался, кто обнимал ее, кто мог в шутку поддразнить, но не причинял боли. Но перед ней был другой человек, угрюмый, обиженный на весь мир, отчаянно стремящийся показать свое превосходство. Все это время чемодан так и стоял у двери, словно немой свидетель их конфликта. Аня все-таки решила отступить. Она оставила чемодан, сняла куртку и вернулась на кухню. «Вот так-то лучше», – буркнул Виктор и ушел в гостиную. Ее руки дрожали, когда она ставила чайник. Она ненавидела себя за это. Почему она всегда сдается? Почему не может настоять на своем? Позже, когда Виктор уснул, Аня сидела в спальне, смотря на стену. Ее глаза горели от напряжения, но в голове было лишь одно – «Я не могу больше так жить». Ее мать звонила ей на следующий день. Аня соврала, что все в порядке, но Марина Николаевна чувствовала что-то неладное. «Анечка, ты звучишь уставшей. Что случилось?» «Все хорошо, мама. Правда, просто немного тяжелый день». Но ее голос выдавал напряжение. «Послушай меня», – продолжила мать. «Ты всегда можешь приехать ко мне. Здесь твой дом. Не надо терпеть, если ты несчастна». Слова матери остались с ней. Они словно пробили защитную оболочку, которую она долго строила вокруг себя. Ее мать никогда не говорила прямо, что ей не нравится Виктор, но ее молчаливое неодобрение было красноречивее любых слов. Виктор тем временем будто чувствовал, что она все больше отдаляется. Его нападки становились все жестче, его контроль все сильнее. Он требовал отчета, с кем она говорит по телефону, где была, если задержалась хотя бы на 10 минут. Она начинала чувствовать себя пленницей в собственном доме. В один из вечеров, когда она пришла с работы позже обычного, Виктор устроил ей настоящий допрос. «Где ты была? Почему не отвечала на звонки? У меня были дела, Виктор. Я просто устала и хотела побыть одна». «Побыть одна?» – он ухмыльнулся. «А ты уверена, что была одна? Может, с кем-то другим?» Ее сердце замерло. Эти подозрения были уже не в первый раз.
Он все чаще намекал на ее неверность, хотя у нее не было ни сил, ни времени, ни на что подобное. «Хватит, Виктор!» — она сказала это тише, чем хотела. «Что хватит?» — он повысил голос. «Хватит говорить правду? Ты думаешь, я не вижу, как ты пытаешься сбежать от меня?» Аня почувствовала, как внутри нее что-то надломилось. Она больше не могла молчать. «Я устала, Виктор. Я устала от твоей злости, твоих обвинений, от того, что каждый мой шаг превращается в повод для ссоры». Его лицо потемнело. «Ты устала?» — он подошел ближе. «Может, я тоже устал от тебя?» Эти слова больно ударили ее, но вместе с болью пришло странное облегчение. Это был момент истины. Она больше не могла притворяться, что все может стать как раньше. Она молча развернулась и ушла в спальню, закрыв за собой дверь. В ту ночь она впервые за долгое время спала спокойно. Утро было тихим, но эта тишина казалась тревожной. Виктор ушел на работу, едва глянув в сторону Ани. Она сидела за кухонным столом, уставившись на чашку чая, который давно остыл. Все внутри нее будто застыло в ожидании. Последние дни были похожи на хождение по острию ножа. Каждый взгляд, каждое слово Виктора напоминали ей, что она всего лишь гость в своей собственной жизни. Она открыла ноутбук и начала искать, куда могла бы пойти. Не к матери, это слишком очевидно и опасно. Она не хотела подвергать ее риску нового скандала. Но куда-то она должна была уехать. Ей нужно было время, чтобы подумать. В этот момент раздался звонок телефона. Это была ее мать. «Анечка, я не могу молчать. Ты уже давно не такая, как раньше. Ты боишься говорить со мной открыто. Я чувствую, что что-то происходит». Ее голос был полон заботы и тревоги. Аня не выдержала. Она разрыдалась, выливая все, что копила внутри. О Викторе, о его унижениях, о том, как она чувствует себя пленницей в браке. «Мама, я больше не могу», – прошептала она сквозь слезы. Марина Николаевна замолчала на несколько секунд, а потом твердо сказала: «Аня, слушай меня, ты должна уйти от него. Я знаю, что это страшно, но ты сильнее, чем думаешь». Эти слова будто зажгли внутри нее огонек надежды. Она долго пыталась убедить себя, что все еще может наладиться. Но, кажется, мать была права. Это было больше, чем просто временные трудности. Виктор вернулся домой позже обычного. Он был раздражен, и запах алкоголя от него говорил сам за себя. Аня решила не начинать разговоры, стараясь быть как можно менее заметной. Но он сам вышел на тропу войны. «Ты сидела дома весь день?» Его голос был пропитан сарказмом. «Или опять строила планы, как убежать к своей мамочке?» Она молчала, сжимая в руках чашку, чтобы не дрожали пальцы. «Ну, я жду». «Виктор, давай не сегодня», – тихо ответила она. «Не сегодня, а когда? Завтра? Или ты вообще решила больше со мной не разговаривать?» Он шагнул ближе, и Аня почувствовала, как ее дыхание становится прерывистым. «Хватит», – сказала она, стараясь сохранить твердость в голосе. «Я больше не буду оправдываться перед тобой». Его лицо напряглось. «Не будешь оправдываться?» Он ухмыльнулся, но в его глазах не было ни капли смеха. «Значит, ты думаешь, что можешь просто так выйти из этой игры?» Она почувствовала, как внутри все кипит. «Это не игра, Виктор, это моя жизнь, и я больше не собираюсь терпеть». Эти слова повисли в воздухе, словно вызов. Виктор смотрел на нее несколько секунд, а потом резко развернулся и вышел из комнаты. На следующий день она впервые за долгое время почувствовала, что у нее есть план. Она собрала свои вещи, те, что могла унести в одной сумке. Она знала, что если останется, ее жизнь превратится в вечное поле битвы. Она ушла тихо, пока Виктор был на работе. Она забрала только самое необходимое – документы, немного одежды, деньги. Все остальное она оставила, как будто сбрасывала с себя тяжелый груз прошлого. Ее мать встретила ее с объятиями и словами поддержки. «Ты сделала правильный выбор», – сказала она. Но в глубине души Аня знала – это только начало.
Виктор не заставил себя ждать. Уже к вечеру он звонил, писал, угрожал. «Ты думаешь, что можешь просто уйти?» – говорил он в одном из сообщений. «Ты никогда не будешь счастлива без меня». Его слова больше не пугали ее, они только подтверждали, что она сделала все правильно. Но через несколько дней он пришел к ее матери. Аня ожидала этого, но все равно была не готова к его агрессии. «Вы обе только и делаете, что разрушаете семьи!» – кричал он на пороге. «Думаешь, ты выиграла? Думаешь, я так просто сдамся?» Аня вышла ему навстречу. Она больше не пряталась. «Виктор, ты можешь делать все, что хочешь, но я не вернусь!» Его лицо исказилось от злости. «Ты не понимаешь, что делаешь!» – сказал он, понизив голос. «Нет, Виктор, это ты не понимаешь. Теперь я выбираю себя!» Она закрыла дверь, оставив его стоять на пороге. Ее руки дрожали, но внутри она чувствовала что-то новое. Это был страх, перемешанный с решимостью. Той ночью она долго не могла уснуть, но ее мысли были ясными. Она знала, что этот путь будет трудным, но это был ее путь. Виктор долго не сдавался, звонил, угрожал, приезжал к дому ее матери, но однажды все прекратилось. Аня узнала, что он съехал из их квартиры, оставив ее пустой. Она вернулась туда, чтобы забрать оставшиеся вещи, и увидела опустевшее пространство, которое больше не давило на нее, как раньше. Она встала у окна, глядя на город, и впервые за долгое время почувствовала свободу. Это была не радость, но уверенность в том, что она больше не даст никому управлять своей жизнью. Прощаясь с прошлым, она знала, теперь она принадлежит только себе.